Главы ЦРУ Уильям Бернс и Ми-6 Ричард Мур высказали свое мнение о здоровье Путина. Выводы американской и британской разведок. Путин слишком здоров, и незаметно, что он серьезно болен. К этому медицинско-разведывательному консилиуму 23 июля присоединился глава ГУР Кирилл Буданов и сообщил, что в Тегеран на переговоры 19 июля летал не оригинал, а двойник Путина. Не исключено, что свои заключения о здоровье Путина выскажут и другие разведки. Возможна и дискуссия, Путин настоящий или это группа актеров, похожих на его старые фото. Песков нелепо заявил, что у Путина со здоровьем нормально, а то, что он кашлял в Тегеране, это результат работы кондиционеров. Песков признался, что и сам покашливал в Тегеране, и вся кремлевская делегация покашливала, а не только Путин. Информацию о здоровье Путина он назвал «уткой», которые регулярно вбрасывают спецслужбы США, Великобритании и Украины. Песков даже не понял, какую пургу нес, когда стандартно опровергал слова главы ЦРУ не о плохом, а о хорошем здоровье Путина. Он явно не читал заявление Бернса. Пескову только сказали, ЦРУ опять высказалось о здоровье вождя и надо отреагировать. Он и отреагировал по старой схеме, не допуская, что ЦРУ может беспокоить не плохое здоровье Путина, а наоборот, хорошее. В чем не ошибся, так в том, что здоровья Путину не желают не только сотрудники разведки Великобритании, США и Украины, но очень много людей в разных странах. Даже священники РПЦ в Украине отказались желать в публичных молитвах здоровья макшанскому главпопу Кириллу. Соцопросы «Желаете ли вы смерти Путину?» и «Желаете смерти Лукашенке?» Если и проводятся, то результаты остаются закрытыми, несмотря на то, что публикация могла бы помочь остановить российскую агрессию против Украины. Оглашение таких опросов в странах Африки и Азии сделало бы как минимум бессмысленным текущий вояж Лаврова в Африку и как максимум привела бы в марте к более солидарному осуждению в ООН странами Африки российского вторжения, что сделало бы реальным исключение РФ в апреле, ввод против нее почти всеми странами санкций и к лету продолжение войны стало бы для Москвы невозможным. При таком ходе событий тема роста цен на зерновые, дефицита и грядущего голода в Африке вряд ли возникла бы. На менеджеры интернет-платформ с соцсетями 13 марта почему-то решили, что желать смерти Путину и Лукашенке неправильно и запретили такое. Это выглядело так же странно, как если бы в странах антигитлеровской коалиции кто-то запретил желать недержания Гитлеру и Муссолини. В сомнительной рациональности такого решения они смогли убедиться уже 14 марта, когда власти РФ запретили доступ к Facebook и Instagram, чтобы лишить свободных рабов Скрепостана возможности узнать у знакомых в других странах, что они думают о войне и Путине. В результате повторилась ситуация Второй мировой, когда во многих странах Азии, Африки и Латинской Америки к Муссолини и Гитлеру относились не только нейтрально, но даже с долей симпатии. В ЮАР потомки колонистов из Нидерландов тоже проводили акции в поддержку. Не только знание, но и незнание – это тоже сила. Вояж Лаврова по странам Африки и выступления в Каире 23 июля на заседании Лиги арабских государств сопоставимы с тем, как если бы в 1941-м Риббентроп полетел в турне по Латинской Америке. Там всего 3 отличия. Риббентропу не надо было лететь в такое турне, так как Германия на референдуме в 1933 году сама вышла из Лиги наций за 13 лет до ее распуска. Поэтому Риббентропу не нужны голоса стран Латинской Америки и Китая, чтобы избежать исключения из Лиги наций. К тому же авиация Рейха не могла обеспечить ему такое турне по техническим и военным причинам.
Но власти РФ боятся исключения из ООН, поэтому Лаврова отправили на африканские гастроли, которые проходят без сопровождения штурмовой авиации, зато на фоне обсуждения состояния здоровья крепыша Володьки 3 разведками и прессой, с явным сожалением, что все не настолько плохо, как хотелось бы, и под обстрелы ракетами «Калибр». Обстрел армии России порта Одессы произошел в тот день, когда Лавров прилетел в Каир для переговоров с правительством Египта и Лигой арабских государств о поставках зерна через Босфор и Дарданеллы. Все украинские СМИ с негодованием отметили, что обстрел произошел в субботу, после того, как в пятницу подписали 2 договора о гарантиях безопасности поставок зерна между ООН, РФ, Турцией и Украиной. Но целесообразно взглянуть на это также в контексте турне Лаврова по Африке и дискуссии 3 разведок и Пескова о здоровье Путина. Обстрел Одесского порта должен был показать прежде всего правительству Египта, что оно может вообще забыть о контрактах на закупку зерна в Украине. Там это проходит под контролем государства, и со средины 2000-х за право и квоты поставок шла конкуренция между Францией, РФ и Украиной. Формально Украина была новым поставщиком для Египта, если не принимать во внимание то, что зерно, которое СССР продавал ему, выращивали в Украине. РФ после Майдана 2004 года прилагала огромные усилия, чтобы не допустить самостоятельной продажи Украиной зерна Египту и сохранить схемы времен Кучмы, в которых она была посредником. Но Украина смогла запустить прямую торговлю с Египтом, чей рынок у продавцов зерна считается самым привлекательным. Москва, обстреляв порт Одессы, хотела показать Египту и другим покупателям, что не допустит вывоз украинского зерна, несмотря на договор, заключенный с ООН и Турцией. Лавров в обтекаемой форме сказал об этом в выступлении на заседании Лиги, а в кулуарах объяснил это более откровенно. Захарова, чтобы у арабов, верящих Роспропаганде, не возникло подозрений, что Украина, как обычно, сама себя обстреляла, чтобы все испортить, вынуждена официально заявить от имени МИД РФ: порт обстреляла ее армия, а не Украина. За 5 месяцев вторжения МИД ни разу с такими заявлениями из-за многочисленных обстрелов не выступал. Это прерогатива сводок Министерства Шойгу. Но сейчас потребовалось разъяснение МИД РФ, чтобы у арабов не возникали сомнения насчет способности Москвы обеспечить их зерном, вопреки заверениям Лаврова, что РФ украла его в Украине много и продаст как свое, и вместе со своим, а вывоз из Украины не допустит. Сомнения у арабов и других покупателей возникли вполне логично. Во-первых, Москва стала жертвой собственного вранья. Она так долго кричала, что США, ЕС, ООН и еще кто-то запрещает ей торговать своим зерном, что некоторые в это поверили и вычеркнули из поставщиков. Поэтому в комментарии по поводу договора о гарантиях свободы вывоза зерна Москва заявила, что ООН якобы сняла зерновые санкции, которых не было, и теперь мир не умрет. А если и умрет, то не от голода. Во-вторых, продолжение российско-украинской войны на Черном море ставит под сомнение, что все корабли с зерном, независимо от их флага, выйдут целыми. Это увеличивает цену страховки и фактор форс-мажора, тем более что цена договоров с РФ уже почти всем понятна. В-третьих, арабы видят, что Москва создает из зерна такое же оружие против них, как из газа в Европе. В 50-х у арабов формируется мнение, что о зерне надо договариваться с Турцией или ООН, а не с РФ или Украиной. Заявление Юнуса Килича, главы комиссии по аграрным темам в парламенте Турции, появившееся на следующий день после обстрела Одесского порта, может только укрепить это мнение. Он сообщил, что комиссия, основываясь на договоре, начала работу над вариантом, когда Турция будет покупать зерно у РФ и Украины по ценам ниже мировых
и реэкспортировать в третьи страны. За Украиной и РФ останется только право указать, кому, сколько и по какой цене они хотят продать зерно. Турецкий военный флот в этой схеме выполняет роль охранной и страховой фирмы, за что и получит свой процент. Килич называет это главной задачей для центра в Стамбуле, созданного на основе перекрестных договоров. Судя по тому, что министр инфраструктуры Александр Кубраков, подписавший его от Украины, анонсировал на 27 июля начало экспорта зерна, нас турецкая страховка вполне устраивает. Некоторые наблюдатели с началом переговоров о вывозе зерна не без оснований увязали их завершение со снятием или смягчением Литвой и ЕС ограничений на транзит из РФ в Калининград. Они не ошиблись. С 22 июля Литва смягчила ограничения на транзит по железной дороге. Более того, ЕС в этот день смягчил ограничения на продажу в РФ запчастей к самолетам, а Байден заявил, что пока не готов передать Украине ракеты с дальностью поражения 300 км. Казалось бы, у Кремля много поводов для праздника и победных реляций, но московская пропаганда промолчала. Причина в дискуссии о здоровье Путина, начатой главой ЦРУ. Ее можно назвать троллингом профессора Соловья, носящего репутацию самого компетентного эксперта по здоровью Путина, благодаря своим источникам в Кремле. Но можно назвать и последним предупреждением источникам профессора в Кремле, что хорошее состояние здоровья Путина слишком затянулось, и времени для реализации прогнозов Соловья об исчезновении Путина в 2022 году из-за обстоятельств непреодолимой силы остается мало. Крайний срок – ноябрь. Отложенная передача ракет, указанные точечные смягчения в санкциях, узкий 7-й пакет санкций от ЕС – все это авансы источникам в Кремле, чтобы они обеспечили исполнение в срок прогноза профессора и не обвалили его репутацию. Если источники профессора подведут, то что будет происходить дальше, можно узнать, взглянув на события в Праге, не затронувшие внимание СМИ. В Праге с 22 по 24 июля прошел второй форум «Свободных народов России» под общим лозунгом «Москвоцентризм вслед за кораблем». По-украински это могло бы звучать как «Геть від Москвы». Работа форума велась в 4 тематических секциях. В одной обсуждали вопросы деимпериализации и деколонизации РФ. В другой говорили о депутинизации и денацификации. В третьей – о демилитаризации и денуклеаризации. В 4 секции обсуждали социально-экономические реформы в тех государствах, которые будут образованы вместо РФ. Считается, что таких может появиться 38, но возможны корректировки как в сторону увеличения, так и уменьшения. Также представили примерную карту. Многие могут решить, что на Пражском форуме занимались такой же пустой болтовней и прожектерством, как много лет в Вильнюсе на форумах другой России. Но есть уточнение. С тех субъектов РФ, которые первыми покинут корабль, будут быстро сняты санкции, и новые против РФ на них не распространятся. Для тех, кто покинет корабль позже, санкции будут сниматься медленнее и пропорционально скорости процесса дерошизации в этих новых государствах. Так что не надо недооценивать не только форум свободных народов России, но и сами санкции как инструмент. Утверждение о том, что они неэффективны, явно не учитывает такие опции. Дискуссия о здоровье Путина, начатая главой ЦРУ и поддержанная Ми-6, ГУР и Песковым, также имеет большую прикладную направленность, чем кажется на первый взгляд. Не надо удивляться, если в РФ скоро запретят любые разговоры о здоровье предводителя и объявят такое национальной изменой и еще чем-то. Даже вопреки медицинскому факту, что Путин смертен. И обсуждение возможной даты кончины
неизбежно, как и любого организма.